поаплодируйте. О, блядь, уволили даже из-за этого. Ну, типа, так, еще руки, давайте так, руки поднимите, кто храпит мощно. Мне нравится, когда вот, смотрите, вот там, где-то вдалеке, и впереди такие, не, все свое при себе. Ну, типа, так, вот вы впереди, да, кто-то? Вот вы громко храпите? Да. Как вас зовут? Юра. Юра. Хорошо. Мы так с вами будем общаться. Да, хорошо. Он сказал сейчас. Легко. Ну, типа, так, вот с вами девушка, супруга где? Дома. Вы всегда так отвечаете? Я поеду. Ну, типа, громко храпите, она вас будет? Я сам себя бушу своим храпом иногда. Вы ответить хотите на мой вопрос? Ну, давайте. Раньше будила, теперь уже не, а вы не думаете, что она переехала? Ну, типа... она переехала. У нас очень странный диалог. Мне всегда нравится, когда я общаюсь, ну, типа, вот стол, там, друзья его, ну, пока. Я с ним общаюсь с друзьями, этого стоило прийти. И я просто объясню, есть же вот наш храп, он действительно, мы же храпим, как будто вот, ну, есть такой режим, типа, гравий привезли. Вы замечали? Ну, типа, разгружают. А есть так, как будто, ну, ты спишь и думаешь, блядь, а кальян на чем? Ну, типа... Когда реально что-то булькает, ну, типа, ты даже слушаешь, блядь. Ты думаешь, а сейчас дым пойдет? Нет, ну, просто... А есть такие те, кто вот, ну, вот ты храпишь, то есть как это выглядит? Ну, ты с супругой, да, получится супруга же? Супруга. Ты спишь, ну, то есть вот это, да, режим такая, это... Как будто клювом себя ебанул, ну, типа, да? Скорее всего, вот это, если он так просыпается, скорее всего, он же до этого долго храпел, и он, то есть, спит такой, вот спит, и оно все, и он такой, и она такая... Как ей отомстить, серьезно? Ну, типа, мы же храпим, мы же не специально, мы пробуем, да? Был диалог такой, что, типа, завязывай. И ты такой легко, ну, да? Ты пробовал как-то не храпеть? Типа, я не буду храпеть. Пробовал не храпеть. У нас с тобой диалог я обожаю. Пробовал. Так, пробовал как? Без результата. Без результата. Мне кажется, это ж, ну, классный руководитель тех доски вызывал, так, ребята, сегодня на уроке будет один он. Ну, типа, да, очень долго. Ты как интернет, блядь, советский. Ну, типа, информация. Ай.